Берем нашего живца, цепляем на тройничок. Вот у меня специальный такой тройничок, типа живца и под рыбку. Под задний плавничок. Плавает. Так, пойдем следующую ставить. На улице еще темно. Приветствую всех на своем канале. Выбрался я на рыбалку. В этом году первый раз. Чаще как-то не получается, все очень много работы. Приехали на озеро, поставили жерлицы затемно. Я выставил 10 штук. Ну, не знаю, посмотрим, что будет из этого. Конечно. Ну, а сейчас попробуем погонять окунька, посмотрим, что здесь есть. Какая рыба. Погодка у нас вроде сегодня ничего. Где-то примерно плюс 2 градуса. Ну, лед, в принципе, и нормальный, сантиметров 20, наверное. Может, 25. Но хорошей воды нету. Ну, а вы смотрите, что из этого получится, конечно. Я сам не знаю. Ну, попробуем что-то поймать. Как будет что-то интересное, сразу включусь. Ну, самое главное процесс для меня уже, а не рыба. Главное выбраться на рыбалку, а остальное уже второстепенное дело. Беру вот такую удочку. Леска у меня 0,14 для местных озер. Да, и многие пишут в комментариях вопросы вот по этой камере. Уже 4-й год пользуюсь вот до сих пор. Включу кнопочку. И, в принципе, все работает. Никаких нареканий, проблем нет. Сейчас заодно сразу посмотрим, что там у нас творится. Удочку в сторонку. Кто пишет, что камера кому-то что-то не подходит, где-то плохо показывает. Не знаю, 4 года. Все отлично. Все работает, все показывает. У меня еще красная подсветка, походу, включена. Вот, видите? С инфракрасной подсветкой. О, там рыбка появилась. Какая-то маленькая вдалеке была. Вон он стоит, окунь. Видите? Оп, на муть сразу появился. Ну и небольшой кушарик. Так что камера 4 года, все работает нормально. И вон там еще глаза вот светятся. Сейчас попробуем поблесним. Посмотрим на их реакцию. Попробуем подсветку сейчас помыть дадим. Сейчас подсветку выключить. Вспомнить, как ее выключить. Еще, кстати, настройки под цвет воды можно. Вот он стоит окунь. Любопытный товарищ. Вот подсветку выключил. Видите, без подсветки даже вот видно там окунь. Окунь, окунь, окунь. Сейчас попробуем его подразнить. Вот он. Оп, убежал. Сейчас поблесним, посмотрим, что из этого выйдет. Вот. Друзья, можете меня поздравить, я обрыбился. Поймал вот такого вот трофея за жопу, блин. Видите, какой гигантикус. Еще умудрился за попу его поймать. Первая рыба моего
сезона 2025. Да, такого крупненького я не ожидал. Я думаю, кто там блесеньку тышкает. Ну, это несерьезно, конечно. Ну вот, обрыбился. Первый кусочек на блесеньку. Взял на сухой листик тридцаточку. Жадно так заглотил-то. Глубина маленькая. Один шальной выскочил. Ну, что-то рыба стоит сегодня в коматозе каком-то. Да и на особые трофеи тут можно не рассчитывать. Что, еще обрыбился? Еще одна окунечка подцепил. Что там еще братья есть? Меньшие. Клюнул-то даже без поклевки. Даже не почувствовал его. Какой-то куматозный он сегодня. Давно на окуня отпустим. Пусть растет. Конечно, если вырастет он здесь. Ну, еще одного поймал. На клопика, на маленького. Кумяника. Выскочил откуда-то. Может, там еще есть? Что-нибудь поинтереснее. Ну, размер, конечно, не радует вообще. Деревце такое заметил. Корой березовый. Надо сходить кусочек оторвать. Может, потом костерчик разожгем. Сосисочек пожарим. Или еще что-нибудь. Или сальца. Шел вот такой кусок коры. Чтоб там костер потом развести. Лишнюю эту труху отломаем. Вот. Береста. Кусочек возьму с собой, чтобы сардельки пожарить. Так что лучшая рыба — это колбаса, походу, на этом озере. Надо засунуть куда-нибудь в ящик, чтобы она особо не мешалась и не потерялась. Вот еще одного окунька на рыбку поймал. Вот такая вот рыбка, кусочек выдразнил. Вот, конечно, серьезный окунь. Ну, в основном, я так понял, тут такой мелкий обитает. Вот такой вот малыш. Очередной шпингалет клюнул на рыбку, на блесеньку. А берут жадного. Аж за 3 крючка сразу. Ладно. Цепим его. Кину пока в кан. Не знаю, может на живца кому-нибудь отдам. Нет, так выпущу потом. Делов-то. Еще один живчик. Хлополистик. Да. Уж. Что-то размер меня совсем не радует.
Где нормальный окунь-то хоть. Но зато рука пахнет рыбой уже. Да, живчик еще тот. На живца оставить, кинуть в кан пока. Потом видно будет дальнейшая пилотная судьба. Проходил я часа 3, пробурил лунки и поймал всего штучек 5 нано-окушков живцовых. Вот такой вот итог. Время у нас уже обед. Пришел я к бережку. Думаю, разжечь костерочек, наверное, пожарить сарделечек или сало, что-нибудь такое. Нашел старое местечко тут. Кто-то уже костер сжег. Костровище. В принципе, здесь, наверное, и разожгем. Палочки тут. Дровишки. Ну что, сейчас дровишек наломаем. Бересты у нас кусочки есть. И все. Будем греть сосисон. И попьем чайку. Вот наша береста, которую до этого мы ее 2 километра пер. Вот она, чтобы нам быстрее разжечь. Вроде как подходящая дубиночка. Дровишек. Правда, сыроватая, конечно. Ничего, сейчас найдем что-нибудь по суше. Всяких веточек-то тут полно вроде. Ну да. Веточек полно сухих. Так что с дровами проблем здесь точно нет. Веточек тут завались. Правда, сыроватый половина. Спички найдем только. Где-то у меня были ящики. Блин, крышка отвалилась. Попробуем разжечь костерочек. Смотрим, как горят спички с сухпайка. Старые дровишки сюда все покидаем. Какие-то два. Смотрим, разожгем с одной спички. Конечно, ветерок, правда. Думаю, должно разгореться. Бересты большой кусок, думаю, достаточно будет. Сначала маленькие веточки покидаем. Кусок от елки нашел. Кусок и ветку. Думаю, быстро схватится. Флажки у нас так и молчат, к сожалению. Тишина полнейшая. О, дымок пошел. Пошел дымок.
Теперь можно то, что посырее кинуть. Так что как-то так вот у нас с рыбалочкой сегодня. Не совсем все удается. Но не будем расстраиваться. Так, спички назад уберем. Вот еще пригодятся. Но зато обрыбился. Рука пахнет рыбой, конечно. Лишь бы не потухло мое хозяйство здесь. Пока береста-то горела вроде хорошо все. Но сейчас вот. Вот маленько сало сейчас погреем с хлебушком. Перекусим. Да, дома такого не поешь. Вкуснятина. Что-то с рыбой вообще печально. Народ местами уже собирается домой. Такая вкуснятина. Сарделечка пожарится. Ну, в общем, что могу сказать. На улице поднимается ветерок. Сейчас сальцо съел. Налью чайку, съем сарделечку, наверное. Не знаю, что останемся мы еще ловить, не останемся. Что-то как-то все печально. Я смотрю, уже половина народу развернулась и пошли домой. Что-то сегодня вообще рыба бастует. Нормально. Какая получилась негритяночка. Черная, копченая. Горячая. Как шашлык. Вкусняшка. Очень жирная штука. Давно так на костре ничего не жарил. Флажок встал. Походу холостая или ветром. Ну, шевелений никаких. Скорее всего ветром.
Печально, конечно. Посмотрим, что там. Так я и говорю, что она... Не, нет там ничего. Это что? Не, Ну, значит, там. говорю, ветром, наверное. Что есть, то есть. Ну, даже если рыба не клюет, все равно лучше, чем дома на диване. Как говорится, лучше плохой день на рыбалке, чем хороший день на работе. Ладно, допиваю я чаек. Пойду посмотрю жерлицы. И не знаю, может еще с блеснимочкой маленько похожу и выпущу тех окушков, которых наловил. Пока бегал, чай уже. Тупо пел, так согрелся, что-то и пробежался. Ну, сразу жарко стало. Красота. Трубочка со сгущеночкой. Тут я знаю, что ерши есть еще и крупнее. Такой монстр. Ну, у меня ладошка еще большая. Так, ерш. Хороший размер для ерша. Такие в уху-то у ершики такие плотненькие, да? Что, вот мой сегодняшний улов. Хочу вам показать, похвастаться. Короче, рыба бастует. Не знаю, что на ней так сказалось, конечно. Непонятно. Вот. Те окунечки плавают. Ну вот. Это еще такой более-менее съедобный. Ну, этот пойду этих двух отдам. Туда, ершам в кучку. А этих уж выпущу. Так и плотвичку на живцов. Этих отпустить, окуней отдать. И с рогаток сюда запустить живцов, слить эту воду сполоснуть после окуней. То мне сказали, после окуней плотва сдохнет. Ну, живцы в этой воде надо поменять будет обязательно. Будем пионеров выпускать. У нас уже вечереет. Где-то наши товарищи. Товарищ. Первый пошел. Че эти шум рядом мешает? Ушел.
Пойдем. Все домой. Все домой. Домой. Слить и сполоснуть после окуней. Ну вот и подошла рыбалочка к концу. Ну как рыбалка, можно сказать, прогулка. Особо рыбы-то и не видел, там 5 окуней и все. Ну, что сказать. Погулял, свежим воздухом подышал. Как говорил, еще раз повторюсь, это лучше, чем дома на диване. Так что это рыбалка, от этого никуда не денешься. Бывают и такие рыбалки. Что поделать. Ну, как говорится, всем ни хвоста, ни чешуи. Всем пока.